Всех приветствую, друзья. Я тоже хочу поделиться своими результатами здоровья. Буквально я получила нашу продукцию Иммунокод с почты, да. До этого я болела, у меня был ужасный сухой кашель. Я сразу приехала с почты и принимала Иммунокод. Одну капсулочку и к вечеру одну. А до этого, представляете, я так кашляла, прям невозможно было. Даже не смогла водичку пить, представляете? А все девчонки сказали мне, давайте аптеку пойдем, диазолин будем купить тебе, давай идем. А я не согласилась, потому что я сама медик. Я медик, я знаю, что такое аптечные таблетки. Но после применения Иммунокод, всего лишь 2 капсулы, я весь ночь хорошо спала. Вот сегодня тоже принимала, сегодня ни один раз не кашляла, представляете? Я так что рекомендую. Это чудо-продукт, действительно волшебство. Это не продается в аптеках нигде. И хочу рекомендовать всем. Очень классно.